Спасибо. Ну, мы с ним познакомились на почве вот Высоцкого. Я обычно стараюсь тему читать по какому-нибудь поводу, если собрались, как бы. Стараюсь по этой теме. И вот Высоцкий написал это стихотворение, когда он занимался дайвингом в Мексике. Где-то там на морях Марина его и Влади снималась, а он с ней вместе поехал. Пока она снималась, он плавал. И вот такое стихотворение появилось. Упрямо я стремлюсь ко дну, дыхание рвется, давит уши. Зачем иду на глубину? Чем плохо было мне на суше? Там на земле и стол, и дом, там я и пел, и надрывался. Я плавал, все ж хоть с трудом, но на поверхности держался. Линяют страсть под луной в обыденной воздушной жизни, а я вплываю в мир иной, тем невозвратнее, чем ниже. Дышу я непривычно ртом, среда бурлит, плевать на среду. Я погружаюсь и притом быстрее в пику Архимеду. Я потерял ориентир, но вспомнил сказки, сны и мифы. Я открываю новый мир, пройдя коралловые рифы. Коралловые города, в них многорыбно, но не шумно. Нема подводная среда, и многоцветно, и лазурно. Где ты, чудовищная мгла, которой матери стращают? Светло, хотя не фекла, ни солнцем глу не освещают. Все гениальное извне, непонятое, всплеск и шалость, спаслось и скрылось в глубине. Все, что гналось и запрещалось, дай Бог. Я все ж дотону, не дам им долго залежаться. Я вгребаюсь в глубину, и все труднее погружаться. Я снял со строгой карабин, но камень взял, не обессудьте. Чтобы добраться до глубин, до тех пластов, до самой сути, я бросил нож, не нужен он. Там нет врагов, там все мы люди. Там каждый, кто вооружен, нелепо глуп, как вошь на блюде. Сравнюсь с тобой, подводный гриб. Забудем и чины, и ранги. Мы снова превратились в рыб. И наши жабры, акваланги. Нептун, нырящик с бородой, ответь и облегчи мне душу. Зачем простились мы с водой, предпочитая влаги сушу? Меня сомнение, черт возьми, давно буравами сверлило. Зачем мы сделали с людьми? Зачем? Потом заговорили. Зачем, живя на четырех, мы встали, распрямили спины? Затем. И это видит Бог, чтоб взять камни и дубины. Мы умудрились много знать, повсюду месть наделать злобных, и предавать, и распинать, и брать на крюк себе подобных. И я намеренно тону. Я намеренно тону. Спасите наши души. Назад не в горе и беде, назад ты вглубь, но не как гробу. Назад к прибежищу, к воде, назад в извечную утробу. Похлопал по плечу трепан, признав во мне свою породу. И я выплевываю шланг и в легкие впускаю в воду. Сомкните стройные ряды, покрепче закупорьте уши. Ушел один. В том нет беды, но я приду по вашей душе.